Да, да. То есть вы в себе чувствуете какую-то духовную силу. Да. А если э, с вас снять вашу э, вот эту одежду, э, прическу убрать так. и поместить вас э, в среду тех людей, которые не знакомы с вашими, ну условно скажем, заслугами да. духовными, а как вы думаете, вашу силу, э, тот, ту духовную силу, которую вы сегодня имеете, она будет видна? Но вы спросите этих людей, с которыми я общаюсь я, вы, я, я, общаюсь, с очень большим количеством очень разных людей. Я вообще по своей природе продюсер, режиссер. Поэтому я работаю в контакте с очень большим количеством людей. Вы их спросите. Я же не могу сказать, что я там, что вы чувствуете. У меня такого нет такого Ну, я просто пример я не могу себя оценивать каким-то образом. То есть, если я работаю с этими людьми, значит они что-то чувствуют. Причем я вообще на самом деле редко рассказываю каким-то людям свои духовные мировоззрения. Это я вот так просто поделиться. Не все, я не всем людям говорю, что я духовный человек. Вообще, духовный человек, он будет свое, свой, внутренний мир скрывать. Нормальный духовный человек, он не будет выпячивать. Это одежда, это, это реклама. Это одевается для того, чтобы Взаимодействовать с людьми – как одежда доктора. Но это же не значит, что доктор, он всегда должен ходить в одежде доктора, всем показывает, что он доктор. – Ты перефразирую. – Да. – Без рекламы за вами идут. – Без рекламы? – Да. А, – Смотрите, чтобы вы поняли одну очень важную вещь. В нашем духовном движении, в, общем, в нашем духовном движении, мы не занимаемся рекламой. Реклама это, ну, чтобы понимать, это то, что дали на наши учителя, это наша традиция. гораздо более серьезнее, но с внешней точки зрения, это пеш, это вообще одежда нищего странника. Это не реклама, не, ну, с какой-то точки зрения, это обыкновенная топаси Опаси это определенная аскеза. Пятый принцип духовной жизни это принятие добровольного нищенства. Вне зависимости от того, кто ты -то там Толстой. Толстой он взял и поехал в Оптину пустыню, Там или куда-то еще уходил. То есть Толстой в конце жизни, будучи графом, он следовал Боговодгити. Он понял, что я должен уйти из дома и принять. То есть это не такая, это не какая-то там реклама или в Индии еще, да, там, как, там, там это уважают. Здесь, когда ты идешь, тебе говорят, сектор, кто спину, там, пьяные люди смеются на кого -то. То есть это, это, на самом деле очень дисциплинирует. Это здесь, в целевой аудитории, где все хорошо. А в каком-то пьяном, пьяном городе, типа Балакова, там, там все стоят с банками пива и говорят, эээ, -э, секты, я знаю. Ну вот. И ты говоришь, да, и секты из какой? Я говорю, а чего вам так хочется узнать? То есть это не то, что там ты ходишь в оранжевой одежде, и все тебя там благотворят. Или, там, все идут за тобой, потому что ты в оранжевой одежде. Большинство людей здесь глубоко не связано с одеждой, Они вам подтвердят. Они вообще пришли посмотреть, послушать. Каких-то людей я вижу первый последний раз в жизни. Кто-то будет приходить, общаться, кто-то скажет, что я хочу получить посвящение. Это всегда единица. Это не то, что так все пришли, все послушали, все так. стали циферы, ушли в духовный мир в один день. Да. Пожалуйста. А скажите, пожалуйста, что включается в целых Девять принципов. Из них слушание о славе Господа, воспевание его славы, памятование. То есть все, все процессы сознания задействованы. Дальше идут уже внешние процессы поклонение, исполнение всяких разных правил. Ну как, лекарства. Есть лекарства, есть диета. Преданный следует регулирующим принципам. Практикует духовную жизнь. Ну, это комплекс. Есть, если мы говорим о том, что человек хочет исцелиться с духовной точки зрения, то любой доктор вам скажет, что есть лекарства, есть диета, есть врачи. Вот. Поэтому в данном случае я отнюдь не самый большой специалист, я на самом деле самый маленький. Настоящие трансценденталисты, они почти не, вы о них не узнаете. То есть есть трансценденталисты начального уровня, как мы, которые контактируют с людьми, а есть настоящие трансценденталисты, вы не узнаете. Наш гуру, как Диоген, жил, что же хорошо, он жил на крыше храма, как Диоген в бочке. Как вы о нем узнаете, что на Вадвипе где-то на крыше живет великий человек, который по, диктофону, диктофону которого написаны книги такие как субъективная эволюция сознания которые вообще не в unreal там знают всего Гегеля, Шопенгауэра выучил европейскую мысль от когда учился в университете в Калькуте от немцев а Виданта Сутру читал с 4 лет в 14 лет у него был Даршин, Вират Врупа, увидел Вселенскую форму. И он еще и к тому же не перерожденец, а засланец. Есть такие гуру, не перерожденцы, они их оттуда прислали. Как вы знаете, что он сидит на крыше где-то за тысячи километров? где есть основания предполагать, что мы когда были недавно в Крыму, зашли в этот пещерный монастырь, ну там, естественно, нас увидели, какие-то люди поняли, что мы не совсем как бы православные. Но я у вас здесь Исихаска есть какие-то, не я говорю, «Исихасты есть? Я говорю, что такое исихасты? Я говорю, есть те, кто непрестанную молитву практикует? О, да, да, конечно, мы все практикуем. Я говорю, ну, понятно все. Я говорю, хотя бы один есть, кем можно пообщаться? Нет, нет, вы даже не, даже если есть, мы не покажем. То есть, ну, теоретически, ты можешь попасть в церковь, поставить свечку, но если кто-то там реальный, как ты узнаешь? Сколько через какие-то внутренние. То есть кто-то кого-то привел кому к кому-то, к какому-то старцу. Даже такая система. Да. у меня вопрос относительно того, что сейчас происходит. Он, во времена Арджуны, как бы тоже Кришна проявленно действовал, были одни планы, так сказать, у божественных сил на эту землю, на, так сказать, перестройку процессов определенную, ну, связанных с шатриями, которые как бы все полегли на этом поле битвы. А если сейчас какой-то план у высших сил, как бы... Ощущаете ли вы какое-то вот такое вот действие, которое оно идет, и как бы, ну, оно осуществляется? Да. А в Кали-Югу Господь Кришна не приходит а, в своем облике. Кришна зовут три юга аватар. Кришна приходит только а, в три, в три юге. Сати два проекта. Причем только как Кришна приходит в конце... Третий Но когда один раз в день Брама, много миллиардов лет, Кришна должен идти, то трета и два проюга меняются своими местами. Но в Кали-Югу, сейчас особо високосная Кали-Юга, которая один раз в день Брама происходит, Кришна приходит как к своям боговам, сам Господь в образе читания. Поэтому Шикашин Чайтанна Пабунитананда Швиадвита говорит, Аршивасари Гору, Бактавинда, это Пачитат. И это религия эпохи Кали. Кришна, когда приходит как Кришна, он дарует любовь только своим чистым преданным Гопи и убивает демонов. Даже его. И все. Он закрыт Марджуна там все остальное. Но в этой войне погибает все население, они видят его. Но у них нет с ним ханек Кришна недостижим. Но когда он приходит как Шичитани Махапрабу, он спасает таких ужасных грешников, как Джагая Мадхай. И он распространяет ведическое знание за пределы Барата Варша. Ведическое знание находится только на территории Барата Буми. Только арии могут его получить. Так что мы сейчас имеем? Мы сейчас имеем, читаем Ахабраму, который в Кали-Югу выходит и раздает духовное знание за пределы Барат То сейчас как бы такой вот рассвет, скажем так, в некотором да, Ренессанс. Ренессанс. Он будет 10 тысяч лет. Он начался только в западном мире, начался только всего 50 лет. Еще несколько тысяч лет это будет рассвет. Сейчас самое интересное время. <как> Удачливые души смогут за 10 тысяч лет перевоплощаться в сознание Кришны. То есть у вас может быть 10 тысяч уда удачных превоплощений. Ну, не 10, 20. То есть, а есть какие-нибудь, например, вот сказал человек про политику, ну, как бы это тоже, как, ну, относительно, через кого, может, через каких-нибудь деятелей, вот как бы не духовных, а политических, духовных нельзя духовных не действуют никаким образом. Нет. А какие-то другие, может быть, силы не... не такого, Только силы интернета. Не, не, не имею в виду не... Не положительного качества, а, скажем, тоже идет тоже как бы некая война всегда между. Никакой войны планами. нет, все работают на нас. Не, ну как война. Христианство, буддизм, все, все для Кришны, запомните. Ему принадлежат все бренды. Прежде всего, религия это маркетинг. Лейбл, такая целевая аудитория, такой лейбл, такая лейбл. Обратите внимание, в христианстве нет понимания. Адвентисты, баптисты, православные, католики... Все между собой ссорятся. На самом деле все господа принадлежат. такие буддисты, Ракчен, его, такие сики, такие Кришнаиты, Годи Вайшнава, Мадва, Нимбара, Кришна с вами, Годи Вайшнава, такая линия, такая линия, такая. Все Господу принадлежит. Просто он целую аудиторию. он же знает, что не надо складывать все яйца в одну корзину. складывает по полку. план спасения живого существа. Если ты живешь духовной жизнью, например, в какой-то форме, самая низшая форма поклонения – это шахтизм. Поклонение энергии. Это буддизм, даосизм и так далее. Поле, высшая форма, это, э, это уже начинаются всякие личностные доктрины. А для вас восприятие это как энергия больше идет, как бы, или вот как, как для что? Для пакт все на личностном плане. Наше личностное поклонение является высшей формой. Но они понимают, что это энергия шахты. Ну, да. Да, они понимают, что шах, личностная шахта, осознанная шахта какие-то как, как личностное проявление, как божество, то есть вот, как вот. многие описывают, к, к нему сошел там кто-то. Давайте кто я просто отвечу. Да. Вы вот, это ваша девушка. Конечно. Прекрасно. Она энергия, вы ее как воспринимаете? Я ее воспринимаю по-разному, смотря как бы на каком аспекте я сосредоточен в данный момент. Хорошо. Но в целом как бы. В целом есть еще эффективность. Она может в запустить вход. Поэтому мы воспринимаем ее в первую очередь как личность. Можно девушку воспринимать как тело. Можно как стиральную машинку. Можно как швейную машину. Можно как вдохновение. А уйди, ты меня больше не Но это будут частичные проявления. Это будет оскорбительно. Поэтому мы должны воспринять ее как личность. У нее есть имя, форма, у нее есть свой вкус, свои качества, также и Господь. Мы можем воспринимать его в разных аспектах, но если мы будем воспринимать его, хотим установить с ним подлинное взаимоотношения любви, тогда мы должны будем отнимать, относиться к нему как к личности. Понимаете, да? так же, как к девушке. И вам любой человек скажет, то, что сейчас я сказал, это истина. Она неопровержима. Ты знаешь, я с тобой установил отношения как с Фейсбуком, как с аккаунтом. Ты для меня всего лишь нашел номер телефона. Ты для <п> меня <Rest> не больше. <с <rummel> <с <frogs> <с <ALAN> Время от времени я пользуюсь с твоим телом. Время от времени. А так в целом ты что то такое там, типа нойс такой. Дин -дин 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 -дин". У меня радио там. Ты, -ц -ты, -ц -ты, -ц -ты -ц -т -т твой голос там. Если мы так скажем, то все, подобных отношений не будет а будет ли он тогда как бы для каждого получается он свой, то есть как бы он, ну, если мы говорим Шива, ну, там, Шива мой возлюбленный, или Вишну мой возлюбленный, или кто-то еще, это же все равно как бы Кришна, только он проявлен как бы для человека, мы же не, ну, как бы, одному человеку может полюбить такие качества, а другой если Если человек... бы у бабушки было имя дедушка, мне кажется, уже пора закончить, народ как бы повалил обратно. Давайте споем Харе Кришна лучше, есть, мы знаем, какая там... А то сейчас у нас уже пойдет такая беседа. Настрой сломали. Давайте Махамантов поем на прощание. Потому что я сейчас уезжаю, я приехал в 6 утра к вам, или нет, в 10, и сейчас уезжаю обратно. И я постоянно в походе. Вот. А вы как бы, если захотите знать больше об этом, то есть интернет-сайт harifishing.ru. Будет наш Вайшнавский фестиваль Dead Life. Мы привезем всех в в Киеве в августе. Вот, и вы можете оставить, вот, траст Романа, пробу свои какие-то имейлы. Да. Можете назвать точную дату, если валяем? По-моему, 24 и 25 июля. Спасибо. Это в конце. 25 по 28 июля. 28, -й, да? 25 по 28. Да. да. Не, ну, мы там продлим на пару-тройку дней, там будет чуть побольше. Но, в целом, да. такой уикенд будет. Мы привезем всех музыкантов, всех своих друзей, всех учителей. И будет такое как бы ну вот чтобы не только 24 часа сидеть, о духовности говорить, а еще, так сказать, познакомиться друг с другом, пообщаться. Шри Кришна Чай, Это, кстати, кирка, мы вместе поем, кто может плакать в ладоши, кто может слушать. Шри Кришна Чай Шри Кришна

hare rama hare rama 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 hare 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 krishna hare krishna krishna по традиции с вами небольшой киртан, но киртан это конечно воспевание, это целая медитация, к сожалению у нас сейчас нет такой может, возможности остаться с вами еще. Я хочу сказать, во-первых, я благодарю вас, Романа, Павло и всех наших э, харьковских друзей и за организацию этой встречи. Я сам даже не знал, что это не реклама. Я вот, например, не знал, будет народ, не будет. Думать, свои придут какие-то, пришли новые люди, я очень счастлив. Вероятно, реклама сработала. Вот. Значит, что хочу сказать. Я, со мной очень легко общаться. Я нахожусь в постоянном поездке, в постоянном нон-стопе. Вот, на протяжении многих лет. Мне можно написать письмо. Очень <coughs> просто. Мой, э, вот. Если кто-то захочет взять коннектор, пожалуйста, у вот Он организовал эту программу. Он как бы также является членом нашего центра. У нас нет большого центра, у нас центр Москва, Питер Киев. В Харьков, к сожалению, пока еще центра нет. Но ну, собираются преданные, общаются. Это тоже замечательно. Вот вы можете с ним законнектаться, он законнектен со всеми другими нашими преданными. Если кто-то хочет лично написать какое-то письмо по поводу своей духовной жизни, ему нужны какие-то книжки, ссылки на литературу. Если это будет коротко, лаконично и понятно, я, ну, как бы, я не могу всем отвечать на долгие, сложные философские вопросы, тем более они отвечены уже в книгах. Ну, вот, могу просто подсказать, что скачать, где, вся литература, все лекции бесплатно. ну вот наш главный принцип это не делать из духовности коммерциализацию, потому что ну, как бы, надо разделять муха котлет, это очень важно для нас. Вот. Духовность это духовность, а профессионализм это профессионализм. Вот. вот. Поэтому я буду очень счастлив с вами со всеми коллекциями, Я сейчас выйду на свежий воздух, потому что здесь воздуха очень мало. Спасибо вам за большие аскезы. Я увидел очень много умных, глубоких глаз. Я, я счастлив буду, если у вас появятся духовные вопросы. Если мы будем находиться в коннекте, у нас замечательный йога-центр, там и флай-йога, и танцы, и все там, и духовные практики. То есть мы за целостное развитие людей, мы не за узкую какую-то сектантскую направленность. Вот. Мы наоборот считаем, что человек должен развиваться творчески, духовно. Все наши монахи в храмах, это как правило люди, которые либо занимаются искусством, либо музыкой, либо звуком, либо кино, либо компьютерами, либо программированием. То есть у нас храмы достаточно такие как бы, современные. Помимо духовной жизни мы производим какой-то продукт. Поэтому много можно найти в наших фильмах, в интернете, лекции на, на английском, на русском. Вот. Будем очень счастливы со всеми с вашими в коннекте. Я видел, что здесь есть преданные представители других миссий. Я очень счастлив, что вы пришли, поддержали программу. Олег Кришна, большое спасибо. Это замечательно, то, что другие преданные приходят на наши события. Вот. Ну и надеюсь, что увижу вас в ближайшее время в Киеве всех. А если у меня будет удача. Господь как бы еще меня завернет мимо Харькова, я буду счастлив приехать с вами еще пообщаться. А у нас в центре есть разные учителя, проповедники замечательные. Я думаю, что если с Радко мы продолжим эту традицию, то из нашего киевского центра, из московского центра будут приезжать еще другие люди. Большое спасибо, Хари Кришна. Очень приятно, приятно было с вами. Я хотел бы со всеми поздороваться, но внизу немножко воздуха нужно. Вот. 9 часов я уезжаю на поезде, а вот пока там 8, сколько времени сейчас у нас? Тридцать пять минут восьмого. Вот, полчаса как раз, но я снизу, можете поговорить о смысле жизни. Спасибо.